Сегодня, дорогие друзья, я с вами хочу попробовать пару способов добычи и разведения огня. Ведь, согласитесь, без костра даже на обыкновенной летней вылазке не очень-то комфортно. Что уж говорить о человеке, который заблудился в лесу. Особенно, если температура держится ниже нуля. Ну, прямо как сейчас. Так что будем пробовать. Меня зовут Михаил, и я не являюсь экспертом выживания в дикой природе. Учиться добывать огонь я буду вместе с вами, прямо в кадре. Поэтому, если у меня что-нибудь и получится, то наверняка получится и у вас. Итак, начнем. Первым делом попробуем добыть огонь с помощью искры. У меня есть нож, кресало и вата, обычная медицинская вата. Почему я хочу попробовать именно этот способ? Да потому что кресало, в отличие от спичек, никогда не перестанет работать, даже если попадет в воду. Кроме того, оно никогда не закончится, например, как газ в зажигалке. Ну, во-первых, нужно подготовить место для кострища. Вот сухая земля. Положим вату и попробуем добыть огонь. Искра идет, и замечательно идет. Но с ножом что-то не получается. Так, попробую чем-нибудь другим. Какая-то металлическая линейка. Попробуем ей. Друзья, получилось! Оно горит! Да хорошо горит. Сегодня я специально взял вату с собой. Но в походе она может не оказаться под рукой. Поэтому попробуем разжечь костер при помощи природного материала. Искра идет хорошо. Ну, еще чуть-чуть. Дымится, но не загорается. Ну что, попробуем солому. Ну, с господцем. Ну что ты, давай уже. Получилось. Она работает. Вот. Почти костер. Подложим немножко веточек. Немного сухой листвы. Будет, конечно, дымно. Ну вот, все потухло. Огонь я добыл, а костер разжечь не получилось, потому что я не был к этому готов. А что для этого нужно? Собрать дрова и хворост. Вперед, друзья мои!
Ну что ж, топливо для костра я набрал. Можно, конечно, просто набросать веток и радоваться. Но знаете что, друзья мои, тысячелетний опыт тоже нельзя игнорировать. Ведь каждый вид костра создавался и совершенствовался под свои задачи. Например, чтобы получить костер, который дает жаркое пламя, дрова ставят конусом или шалашиком. Правда, надо сказать, такой костер не очень экономичен. Но, думаю, пламя даст хорошее. Еще немного веточек, пока мелких, потом чуть покрупней. И закончим совсем крупными. Вот такой шалашик у нас с вами получается, дорогие друзья. Ну что ж, пора разжигать костер. Лучшая разжижка для костра – это кора березы. Сейчас мы это проверим. Итак, добываем огонь еще раз. И поджигаем кору березы. Вот видите, друзья, как она горит? Замечательно. А теперь поджигаем наш костер. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Вот наш костер и занялся. А теперь можно и подкладывать ветки покрупнее. Честно сказать, немножко подмерз. Но благодаря кресалу и вате, обычной медицинской вате, мы так быстро разожгли этот костер. Ничего нет лучше, чем смотреть на огонь из костра, на звезды, на бегущие воды реки и на то, как работают другие. А теперь посидим, погреемся и полюбуемся. Костер типа шалаш, конечно, хорош, но он годится только для того, чтобы быстро вскипятить воду. А чтобы приготовить еду на костре, для этого необходимо сделать костер в виде колодца. Откладываем наши дровишки в сторону. Что такое колодец, вы, конечно, все знаете. И как он выглядит. Вот видите, друзья, вот так выглядит костер в виде колодца. И он, конечно, гораздо более экономичен, чем костер в виде шалаша. Теперь, дорогие друзья, можно просто поставить на этот костер кастрюлю, ту же самую сковородку и приготовить замечательный ужин. Ну что ж, еду мы, допустим, приготовили, а посидеть у костра, попеть песни под гитару, полюбоваться звездным небом. Вот для этого необходим другой костер, звездный. А укладывается он простым способом. Все дрова укладываются в центр концами. Когда края дров прогорают, их легким движением руки передвигают в середину
костра. Все очень просто. И этот костер будет радовать вас всю ночь. Радует вас, радует вас. Допустим, дорогие друзья, у нас мало дров. Но это, конечно, не наш случай, потому что мы находимся в лесу. Но все же, дров мало, а костер необходим. Для этого существует другой способ, называется полинезийский. Для этого необходимо вырыть ямку, которую я предварительно наковырял ножом. Делаем ее поглубже, для того, чтобы сюда перенести угли, которые у нас уже есть. Аккуратно, чтобы не обжечься. Итак, угольки у нас в ямке. И этот костер должен не просто гореть, а он, в принципе, должен тлеть. Потому что доступа кислорода мало, но, тем не менее, он будет давать тепло. Ну что, дорогие друзья, как вы успели заметить, развести костер в лесу не так уж и сложно. Хотя на самом деле разновидностей костров великое множество. Я думаю, мы еще не раз вернемся к этой важной и интересной теме. А я все же, дорогие друзья, посижу у костерка и наслажусь его приятным теплом. Чего и вам желаю. До новых встреч! Пока!